Вот сколько вам ехать до дома? Мне ехать в поезде 40 часов. Поэтому это Get Ready With Me в долгую поездку домой. Я беру с собой много SPF и косметики, оборудование для съемок, еще один SPF, пантенол и прочие женские штучки. Я уже привыкла так ездить на поезде. В этих поездках я отсыпаюсь как никогда. Я в основном сплю и залипаю в телефон. И, кстати, обзор на приложение, в которое я залипаю во всех поездках, у меня в профиле. Ехать мне 40 часов, и на самом деле это не так много, как раньше казалось. Тут на станциях вы встретите пирожки и мороженое по 200 рублей. И в перерывах между сном от нечего делать вы будете хотеть есть. Можно позалипать в окно и подумать о жизни. Или поговорить с соседями, с которыми вы уже успели сдружиться за это время. Со временем ты привыкаешь к дороге. Последние часы, как всегда, самые долгие. И вот спустя почти 40 часов я приехала домой. Все влоги с отдыха в Крыму будут у меня в профиле. И что-то уже есть в этом хайлайте. Подпишись.